Короче, если ты смотришь это видео, значит, была реализована операция «Козырек». А именно, я спрятался под крышей, под серьезной крышей, возле ТЦшки. В принципе, если обещанный град придет, то я буду полностью в безопасности. Но если ты это видео увидел, значит, операция «Козырек» прошла успешно. Если верить этим людям, то приближается, вот такой вот небольшой оранжевый ураганчик. Поэтому я спрятался.